Какое сегодня число? Какое число? Че ты? Число какое? Снегопад, снегопад. А если женщина прочь, это намело у нас за ночь. Нормальды, нормально так замело. Застряли. Наоборот, салон. Сим, что как? Как ваши ощущения? А? Замерзла? Вон еще машина едет. Нас просто везде. Давай толкаем, толкаем. Есть! Лисан, как ощущение? Добрых ленинцев отряд. Что натворили? КамАЗ, да? Большой город жив, большой город жив, а метель бьет в лицо, как она к вам жестока, к вашим судьбам и снам, и случайным прохожим.